Существенного ущерба экологии упавшие на границе Краткеросского района ступени ракет не нанесут, так как в качестве ракетного топлива сегодня используется не токсичный гептил, как раньше, а керосин. Весной ступени будут вывезены. Об этом заявил министр природных ресурсов Роман Полшеветкин на отчетно-выборной конференции Краткеросского представительства Коми Войтер. Впрочем, делегатов интересовали не только экологические вопросы. Ответ пришлось держать и представителям дорожного агентства. Но начали участники конференции по традиции с подведения итогов. Подробнее Елена Кононова. Настоящей победой Краткеросское представительство Коми Войтер считает открытие объездной дороги в райцентре. Сельчане ждали ее почти 20 лет. Теперь большегрузы с лесом не колесят по центру села, и пешеходы чувствуют себя спокойно. Еще одно знаменательное событие для Краткероса – открытие центра комикультуры. Мы давно такой центр просили, в том числе и работники культуры. В Краткеросе же Дома пионеров давно нету. Сюда приходят и дети, и пожилые люди. Для детей близко от школы. Здесь очень насыщенная работа. По нашему мнению, за 4 года нашей работы это очень большая победа. Почти решена еще одна проблема – сбора и утилизации бытовых отходов. Новый полигон близ села Сторожецк планируют закончить уже в конце года. Там же организуют сортировку мусора. Кстати, сегодня отходы в районе могут приносить доход. В Аджароме один из предпринимателей принимает макулатуру, прессует ее и везет на переработку. В планах сбор пластика и жести. Собирает из магазинов, библиотек, из школ, но больше работает с Локчемским кустом, потому что сам оттуда. А мы бы хотели, чтобы это было и в Краткеросе. Здесь больше всего населения, а значит и мусора тоже хватает. А вот вопрос с разбитыми дорогами решить пока не удается, сетуют активисты. Сыктывкар-Троицко-Печорск сегодня одна из самых разбитых трасс региона. Необходимо привести в нормальное состояние и дорогу в сторону Лопыдина. А жители Невширы уже и не надеются, что когда-нибудь до них можно будет добираться по асфальту. Постелить его намеревались в этом году, но перенесли строительство на 2018. Зимой, благодаря Деду Морозу, дорога хорошая, а вот весной и осенью превращается в болото. Лесовозы разбивают. Из-за большой колеи машины не могут ездить. Мы каждый год этот вопрос поднимаем на конференциях и на съезде Коми Войтер. Как говорят, под лежачий камень вода не течет. А мы все время продвигаем этот вопрос. Средств нет, их не хватает даже на текущее содержание, констатирует исполняющий обязанности руководителя дорожного агентства Игорь Нестеров. Например, по дороге на Лопыдина. 10 километров сделали, еще 5 запланированных пришлось снять с торгов. Пока до 2016 года. По его словам, хорошо бы активистам спросить с тех, кто непосредственно разбивает эти дороги. Да сейчас ехал, я насчитал 6 лесовозов. Вот от Сыктывкара ехал, 5 Мерседесов и 2 МАЗа. Мерседесы везут общей массой около 80 тонн. Вот, около 100, да. И вы понимаете, это действительно сложнейший вопрос. В чем я хочу поддержку Госсовета. Надо выходить на МОНДе, на лесозаготовителей. Да, мы работаем в этом, да, чтобы они вкладывались в ремонт этих дорог, где происходит вывоз леса. У молодежи свои требования. Активисты Большелуга просят построить детсад. Старый закрыли по предписанию Госпожнадзора. Для нового пока только приготовили площадку. На этом дело остановилось. Молодая мама Анжела Никифорова сына водит в Илиб. Благо это в самом селе. А вот дочку приходится возить в деревню Сизяиб. Это уже за несколько километров от дома. Тяжело. У нас дороги плохие, опасно. Денег много уходит. Помогают родители и добрые люди. В Сизяиб у нас ходят 3 малыша. Одну неделю возят мои родители, другую неделю родители другого малыша. Районные власти понимают, детсад в Большелуге необходим, но на него нужно искать средства, отметил Гончаренко. Финансовый вопрос беспокоит и представителей ТОСов. Они готовы решать проблемы и помогать рабочими руками, но деньги тоже нужны. Есть, конечно, гранты от республики, однако, чтобы получить их, необходимо грамотно подготовить проект и документы. С этим не всякий справится. Решить вопрос могло бы создание при районной администрации фонда для ТОСов.
Ще позже же бере бежный проект администрация. Можно написать проект и попросить деньги. Районная администрация уже бы выдавала по селам. Например, на один проект 1000. И молодежь уже что-то может делать. Под занавес конференции свою оценку работе властей района дала спикер Госсовета Надежда Дорофеева. Руководитель Комипарламента отметила и строительство детских садов из кирпича, и развитие ТОСов, и строительство мусорных полигонов. Я считаю, что вы сегодня район достаточно, так скажем, на фоне республики достаточно продвинутый. Во-первых, у вас есть инновационный подход в развитии вообще района. У вас есть свои предложения. Я знаю, что район участвует во многих инвестиционных проектах и в ряде проектов лидирует, то есть занимает первые места. Значит, идет привлечение дополнительных бюджетных средств в районы. Некоторые вопросы спикер парламента взяла под личный контроль. Например, проблему полного сокращения водителей буранов в филиалах спортивно-юношеской школы Карткиросского района. Сегодня на лыжных базах просто некому делать трассы, посетовал тренер большелукского филиала Афанасий Габов. Кстати, именно это село будет представлять Надежда Дорофеева на общереспубликанском съезде Комивойтер. Сельчане доверили председателю Госсовета представлять их интересы. Елена Кононова, Константин Стратиенко, телеканал Юрган, Карткиросский район.